Литва, ти біль у серці. У нашого першого творчого об'єднання також був свій біль. І також був свій борг перед вами, шановні глядачі. І також це була Литва. Дзвонив червоний телефон, а дзвонив він під час перегляду тільки ті, коли шеф у щось в матеріалі, який переглядався, не подобалося. Це було недобре звісткою. Війшов перегляд сюжету Чорний Січень по гарячих слідах січневих подій у Литві. Від перегляду цього багато залежало. І найголовніше бути сюжетові в ефірі чи не бути. Журналістів нашого творчого об'єднання серед захисників Литовського телецентру не було в ці драматичні дні. Але відеоматеріал, який потрапив у наше розпорядження, дозволяв об'єктивно відтворити картини того, що там сталося. Основу цього сюжету склали зйомки народного депутата Ярослава Кенза, наших вільницьких. Та рибських колег, а також версія норвезького телебачення. І ось коли солдат заніс свій Калашников над головою беззбройного демонстранта, наш головний редактор був викликаний до голови Держтелерадіо. Це могло означати лише одне литовський сюжет в ефірі буде відсутній. І тоді всі, хто працював над цією передачею, взагалі відмовилися виходити в ефір. Діло в тому, що е, коли ми. Объявили забастовку. У нас, кстати говоря, было два варианта. Один вариант – объявить ее прямо в эфире. Вот. Но мы просто не хотели, ты помнишь, подводить. Мы советовались по этому поводу, не хотели подводить наших коллег. Программные службы, в частности, которые могли остаться, ведь это огромный отрезок времени, два часа эфира. Его нужно было чем-то заменить. Значит, за несколько часов предупредили о том, что мы в эфир не выходим. Вот. Ну и тогда насмерть перепуганная дирекция программ начала искать э, так называемый резерв. Вот обычно это художественные фильмы. Вот. И для того, чтобы уже не было никаких э, аналогий политических, просто ассоциативных каких-то, вот. значит, выбрали из э, всех предложенных фильмов, видимо, э, детский фильм по сказке Вениамина Каверина. И когда начался этот фильм, началась эта детская сказка. Вот. Честно говоря, значит, по мере развития действия, я подумал, что кто-то из наших имел четкое отношение, я даже потом выходил и выяснял, кто предлагал этот фильм. Дело в том, что шило в мешке не утаишь. Какая-то хотя бы зопова, эзоповым языком, так какая-то скрытая правда, но она все-таки выползла здесь. Дело в том, что действие этого фильма, действие вообще этой сказки, происходит в городе, где все, абсолютно все запрещено. Вот, там даже смеяться запрещено. Ми були впевнені, це вибух. Ми точно знали, оргвисновки вже готуються. Але ми розуміли, вийти в ефір і робити вигляд, що нічого не сталося, не зміг би жоден з нас. На пів свободи слова вже не існувало. Гадаю, голова Держтелерадіо це теж розумів. І тому навіть не зустрівся з творчою групою, поклавши тягареняття легких рішень на свого заступника. До речі, обмірковували там і такий запасний варіант запропонувати попрацювати у чірньому ефірі іншим групам, але в трейкбрехерів не знайшлося. І тоді, можливо, вперше за всю історію українського телебачення в ефірі пролунало незвичне дикторське оголошення. Дорогі друзі, сьогодні в ефірі планувалася передача молодіжної студії ГАРТ. Але творча група, яка готувала цю передачу, відмовилася від виходу в ефір. Це пов'язано з тим, що керівництво редакції вважає недоцільним показ у цьому випуску сюжету про литовську дії як такого, що повторює матеріал, показаний в Гарті на минулому тижні. Ну а зараз ми. Пропонуємо вашій увазі художні фільми е, мотиви. Якщо питати, мотиви заборони виходу цього відеосюжету абсолютно зрозумілі. Ці події, які відбулися е, у січні е, у вільниці, е, події абсолютно однозначно злочинні, і показувати правду про ці події було дуже невигідно е, ЦК Компартії. З самого початку на на головне було фільтрувати інформацію. Підписував хто матеріал? Редактор за відділом, заступник головного редактора, головний редактор, заступник директора програм, директор програм, заступник голови комітету. Це ці щабли ці, ці сходинки інформації нагору. І головне було, щоб е, хай краще не буде ніякої інформації, ніж пройде якась сумнівна інформація, ловка сумнівна. Але все ж таки я бажаю, що для телебачення головне це давати інформацію вдачеві. И когда мы имеем информацию, мы имеем информацию про Вильнюс, и можно оценивать по-разному, у нас, по в середине группы были разные оценки этой информации, но мы мало информации, и главное давать ее глядачеве, чтобы он сам решил. Наши гонители, так сказать, вот, хватались за любые аргументы, которые могли бы каким-то образом объяснить, почему сюжет не идет. Ну, например, что я вообще не имею права, допустим, защищать этот сюжет, поскольку я не снимал ни кадра к этому сюжету, поэтому не могу считаться его режиссером. Я, в свою очередь, задал достаточно нескромный, на мой взгляд, контр был ли Михаил Ильич Ром режиссером фильма «Обыкновенный фашизм». Ведь э, смысл-то, почему так по-идиотски выглядит Гитлер в этом фильме. Снимали-то официальные придворные операторы Рейха. А режиссер так организовал этот материал, что кстати, мы сразу все поняли, кто такой Гитлер, что он из себя представляет и так далее. Я не думаю, что это решение было вываженным как с одного, так и с другого боку. Мабуть, все-таки там эмоции были присутні и с моего боку, давайте так скажем, скажем так, и с боку творческой группы. Эмоция на эмоцию, а в результате постраждав глядач. Это моя оценка этой ситуации. Как бы я оценивал, действовал сегодня. Не хотілося б, чесно жити це якби. Тому що не все ж відповідальність за те, що зробив. А вже якби, це вже починається. Ну і все ж таки, якщо б така ситуація виникла сьогодні. Ну ви розумієте, сьогодні вже я, якщо так відверто говорити, мабуть, я інша людина, ніж був тоді. Давайте прямо говорити, життя вчить всіх нас. Право кожної людини мати свої політичні переконання і так далі. Змінився і я. Ясно, якщо зараз побачити подивитися те, що відбувається вчора в Таджикистані, в Грузії, чи, чи могло це не відкласти відбиток на моє світосприймання? Ну ясно що. Воно відбилось на мені. Це ж зрозуміло. Тому що зараз уже я е, набагато частіше думаю про можливе кровопролиття, ніж вчора. Это было вскоре после того, как не появился на экране взгляд, и, собственно, вот это заинтересовало, не является ли это какой-то тенденцией. Вот, только теперь уже на республиканском уровне был разговор с Анатолием Ивановичем Дикаленом, который следующим образом прокомментировал это все. Действительно было, был снят сюжет. Единственной тому причиной, как он сказал, был повтор. Накануне, опять же, в программе ГАРД уже были сюжеты о Литве, и он решил, что это повтор, и не стоит вот так часто показывать на экране танки. И там были танки, и здесь, и там, значит, митинги, и тут. В общем, он поэтому решил это не показывать. Вот. Ну, вот как потом последующие события показали, что лучше бы, наверное, повторились танки на экране еще раз, чем на улицах Москвы. Що ж, тоді все наше суспільство ще тільки було вагітним на свободу слова. Стадія вагітності мала назву гласність. Вільнюс 91 став лише прелюдією серпня. І, звичайно, зрозуміти це краще пізніше, ніж ніколи. І побачити теж краще пізніше, ніж ніколи. Це Литва. Вільність ховають захисників телевежі і литовського парламенту. Ховають захисників литовського суверенітету. Как бы сейчас нас сегодня не примушували все это забыть, выкреслить из памяти кадры телехроники тих трагичных подій, уже частина истории. за <реш> не, не за что, не за что. А что военное положение? Я если бы... А что военное положение? Ну, что они закрыли дорогу? А если вы представляете... Закрыли дорогу! Знаю, Ми, знає, дорогу. Що... Ми не хотіли, щоб нас хто-небудь звинуватив у суб'єктизмі, симпатіях до однієї або іншої сторони, а тому лише факти. А тому спочатку надамо слово третій стороні, норвезькому телебаченню. Мы попытались зафиксировать эти кадры, думая о том, что вот это еще не всерьез, что керосином не пахнет. И вот, когда ты снимаешь вот такие кадры, ты никогда не знаешь, какие чувства будут, когда вот дело пойдет по-серьезному. Начинается вот действие, которое не очень похоже на, на вот учение, и вот тут выпрыгнули первые солдаты которые направлялись на задний вход в дом, в доме печати. Танки э, рвались через лужайку, мы просто убежали, чтобы нас не раздавляли. Э, ситуация была совершенно непредсказуемая. Люди аргументировали отчаянно, попросили солдаты обдумываться, что вы делаете. Но тут была столба, была стена тишины, с, э, с их стороны не хотели общаться с людьми. Этот человек говорит о том, что сам служил в советской армии. Солдаты переломали путь двери, э, стекло. И э, вскоре мы увидим, как они баррикадировали мебелью э, главный вход дома Печаты. Внутри э, очевидцы рассказывали, что там перебили женщин, которые работали, там и разогнали всех рабочих. И ситуация была весьма, весьма напряженная. В этот момент, конечно, было ясно, что это не учение, дело слишком серьезное для такого э, выражения. Тут по существу э, э, попытались прихватить нашу камеру, и мы немножко отошли, чтобы спасти аппаратуру. Я сейчас э, попытаюсь сделаю вечерний комментарий для норвежского телевидения сегодня и попрошу интервью этого женщины, э, которую вы вскоре услышите по-русски. А по норвежски я говорю, что такие кадры, как сегодня, Европа не видели. Августа 68 -го года в чехословацкой столице Праги. И это, конечно, совершенно мрачное явление э, накануне нового десятилетия. В 41 году, как русские удирали из Литвы, я была вот такая -во. Я молоко двумя ведрами не несла, поила этих солдатов, их отцов а их сына теперь мне пенсионерку, бо автоматами угрожает. О! Какие чувства вызывает это у вас? Я просто не знаю. Это не то, что вмещение. Я не могу даже высказать все свои слова. Нету слов. Это просто-напросто возвращение диктатуры из сталинских времен. Это уже очевидно, что происходит переворот. Конец всей демократии. А вы что Фашисты скажете? Там? Это фашизм и все. Смотрите, что пишет в Скандинавии. Тоже вот эти же танки не стояли у их порога. Потому что... Стрельба. Вот тут стреляли в молодого человека, который обливал э, э, войск водой. И вот полковник, который возглавлял э, солдатам, которые стреляли в этого человека. Э, и уже настроение крайне напряженное. Смотрите сами. Все Сообщаю вам, что вся власть в республике перешла в руки нашего комитета. Это власть простых людей труда, рабочих, крестьян, пришля... власть, Конфронтация, противостояние безумственной наш идеал человечности. Я не являюсь членом, я не член комитета национального спасения. Хотя, хотя если э, пова, э, вот, благодаря э, вашей дезинформации я объявлен, как будто являюсь председателем этого комитета. Это неверно. Эти люди мне известны. И не только мне, это известные во всей республике люди. Там, есть, там я видел представителей и рабочих, и крестьян, и, и из бизнеса, и из других мест. Видел инженеров, Видел участковей, видел служащих, видел представителей творческой интеллигенции. А Давай, абсолютно найдем, абсолютное делать. большинство, это литовцы, люди литовской национальности. Я фамилии называть не буду. Я потому почему? что их жизнь в опасности. <свят> Кстати, никто не гарантирует жизни их семьям и им самим. Естественно, что здоровые силы Литвы, озабоченные таким напряжением, пошли на создание общенациональной организации, цель которой – исключить катастрофу в республике. Вы с этим приказом в последующем познакомитесь, он будет опубликован. Я лишь для краткости вам скажу. 9 января 1991 года в Вильнюсе был проведен митинг прогрессивных сил Литвы, в котором приняло участие более 35 тысяч человек. Кроме трудящихся в, Литве, в митинге участвовали представители городов Мечкус, Каунас, Укмерге, Электрина и другие. Выступавшие требовали отставки парламента и правительства Литвы, введения президентского правления в республике, подписания союзного договора и восстановления действия Конституции Литовской Ассоциации. В последующие дни Верховным Советом и Литвы не было принято каких-либо шагов по снятию напряженности. Наоборот, молодчики Сайдиса соорганизовали стычки с трудящимися на улицах столицы. В связи с этим Комитет национального спасения Литвы обратился с петицией к Верховному Совету Админу, направил своих представителей для вручения этого документа. Однако их начали зверски избивать у входа в правительственные здания, а 23 человека были захвачены, избиты и брошены в подвал. Телевидение призвало народ выйти на улицы и уничтожать коммунистов. Вследствие этого комитет национального спасения Литвы обратился за помощью к начальнику Вильнинского гарнизона, вручив ему постановление об оказании помощи рабочим дружинам в подзятии контроль функционерами радио и телевидения с целью предупреждения и прекращения их провокационной деятельности. Ну и заключение еще одно скажу. Названные цифры убитых, это чистейшая ложь и провокация. Солдаты не имели боевых патронов. Патроны были только у офицерского состава. Я бы хотела знать вашу личную точку зрения. Прежде всего, Ермолавичуса и вот ваша, и генерала, как вы расцениваете эти убийства и как они отзовутся на вашей личной жизни? Как вы сможете жить и спать, и думать и вообще о человеке, и о своем, о своей жизни после того, что сделали Я думаю... На моей личной карьере это не отразится, эти события, которые... Я... Как я спал, так и буду продолжать спать. Что ты матери расскажешь, вернувшись с службы? Я не Вы не виноваты, мы знаем, вы не виноваты. Вы не виноваты. Слушайте, они тоже люди, люди.

Вот, ну и бесчинство жгли, литовское знамя, вытаскивали ковры, зонтики, имущество. Вот, и, по-видимому, они еще и грабили, потому что они только камуфляж делали, что якобы не палят. Но все самое ценное они увозили, и, ну, как пираты грабились. Там. Вчера, великие, э, вчера были похороны, э, э, литовский народ хоронил своих героев. Так они что сделали? Офіцери заставили солдат тобто зігалі литовське знамя і знамінь і здання і здамі іздання витягнули знамена із Галі включили грамкоговорителі і грали модентокінг. Офіцери танцювали і пелі. Звільницями були депутати Верховної Ради України. Руської звісної так називаємо України. Мы сейчас не будем вникать генетистов в той ситуации, как они здесь очутились. Может быть, они не полностью в этом виноваты, потому что режим создавал такую ситуацию, когда люди оставляли свои родные гнезда и переселялись... Мы понимаем, наша свобода и тут решается. если мы тут защитим, то мы будем иметь и да, Мы должны всю свободу. То есть и плацдарм в империи, который первый поднял право. Вы даже не говорите империю. Она не пог... даже... Это оскорбление слова даже империя. Это монстра. ...и больными из себя не очень хорошо. Но как только они смогут покинуть, когда у нас... ж литовці, бачите, хай, передають хай. вам сигарети, оті самі, яких, яких тут постріляли. Слухайте, слухайте, ви мені не стріляєте. Як ви на це дивитесь?

Був цей матеріал актуальний 8 місяців тому, коли ми його запропонували показати в програмі ГАРД. Судити про це вам. Наша передача завершується. Тим, хто включив телевізор тільки зараз, я можу сказати, що ви не подивилися молодіжну студію ГАРД. І в кінці програми епілог. Если вдруг, не дай бог, конечно, что такое случится, но если вдруг в нашей стране произойдет, скажем так, военный переворот, вы будете, как Сальвадор Альенде, с автоматом защищать э, э, демократию и гласность? Я буду защищать социализм. А значит, демократию, значит, буду свой народ. ФиКАВО. увидел кто-то на баррикадах Москвы Егора Кузьмича?